Всем привет! С вами снова я, Колян, и в этом видео я хотел показать вам, как сделать такой механизм, как камин. Вот так он выглядит. Создать его довольно просто. Нам понадобится какой-нибудь блок для декора, липкий поршень, рычаг, незерит, редстоун, раздатчик и железные прутья. И огненный шарик. Теперь нам надо выкопать яму. Вот эту яму глубиной 3 блока, потом 2 блока, и еще раз 2 блока. И 1 блок. Теперь в эту яму кладем липкий поршень, на него незерит. От незерита проводим редстоун. Теперь берем блок, который вы выбрали для декора. У меня это кирпич. И вот делаем вот такую вот рамочку. Сюда мы ставим редстоун. И здесь вот здесь мы ставим раздатчик. Теперь закрываем. Получается вот такая вот рамочка. Вот это все декорируем. Сюда вот ставим рычаг. Теперь ставим вот так вот железные прутья. И теперь нам нужно в раздатчик поставить огненные шары. Вот ставим огненные шары. Все, наш механизм готов. Кому понравилось это видео, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал, рассказывайте друзьям. Ну и всем пока, до скорых встреч.